Всем привет! Ну вот я выбрался на контачку, на конус. Сел поздно, уже 16:00, хотят их 3, 15:00. Пока расположился, побурился, там, заубился, установил палатку, там, нагрелось минус 35, уже сейчас вечером холодно. Ну будем ловить, села недалеко от перемета, буквально вот метров 30 ниже перемета в это течение. Пробуем, должен быть налево, раз на перемете есть, значит, ну, вперед. Вот, первый подошел. Сразу выплюнул. Куда клумки? Обратного пути нет. На течение взял. Так. Стукнуть где-то, блин, палочка. Опа. Так. Начало есть. Нормальный налим. 4 с лишним. 4 килограмм, 4500, потом свешиваю. Так, ну начало есть. Мороз такой. Вышел за крюком. Только открыл дверь. Сразу все запарило. Сейчас ночью-то, наверное, под 40 с лишним затянет. Так, мы продолжим. Сидеть, дергать неудобно. Течение прямо бьет, леску поднимаешь. Зудит, гудит. По руке аж. Главное, что есть. Вот так вот. Я опять с этим кирогазом. Печку некогда было сделать, сварить маленькую печурку, там, не знаю, 30 на 20 такую сварить, и ее вполне здесь достаточно щепочками подтапливать. Вон через форточку, через окно сделать дымоход. Вот второй. Прям хорошо так взял. Дерганые-то какие. О, малим номер 2. Вот так вот. Чуть-чуть. Берут хорошо. Прямо удары такие нормальные. Не вяло берет, значит, жор есть. Но сегодня вот с перемета привез налима. Вот предыдущее видео. Вот этот здоровый налим был, самый крупный. Был он 7800. Когда распарывал, желудок полный был. В желудке были 2 маленьких. Вот по длине, наверное, такие налимы. Грамм по 500. Налим Ганнибал. Так, ну вот. 2 отличных налима по размеру. Прям экземпляр хороший. Ну вот. Значит, это начало брать у нас. Сейчас я скажу вам. Начало брать 16:21. Первого поймал 16, наверное, 15. 15 минут 5. Говорили, что раньше берет. Ну, не знаю. По крайней мере, здесь так. На течение. Ну, ждем еще. Ну, так же, как в прошлом году, под весну. Вот, сначала на 150 буры пробурил. И потом обдолбил. Лед, наверное, сантиметров 30 с лишним. Оп. Как раз под руку, как дало, так хорошо прямо. Ну, небольшой.
Вот. Есть контакт. Берут прямо обалденно. Прямо удовольствие. Кайф. Отлично. Такое не всегда бывает. Кстати. Бывает, и в основном берут очень вяло. Слабенько. Еле-еле нависнет, как ватный. И все. А эти прямо так хороший у них такой этот. Хватка хорошая. Так. Сейчас опущу конус, покажу, какое течение, как леска уходит в бок, прямо в сторону прям. Вот на таком течении, вот 12-й калибр, не меньше. Меньше это, ты просто он дна не поймает у тебя. Хотя я уже привык к этим. Не взвешивал сколько граммов. Это надо достать и без мента взвесить. Так, где-то зацепил. Вот. Леска прямо ее туда подлет и пошло. Не меньше. Ну, берут отлично. Вот 3 поймал. И такой азарт, заряд бодрости нормальный. Так, ладненько. Эта удочка у меня новая. Сделал такую легенькую. У меня уже этих удочек, палок, всяких раз какие только не было. Вот эта рогатина, только это старая, и уже сколько лет, не знаю, больше 20, наверное. Я уже как бы не пользуюсь. Сейчас вот каждый раз что-то новое делаю. Это как бы удочка брал, выхорезовая, слабенькая. Но такие удары, вот как такие налимы, например. Ну, аккуратненько. Тык. И все. Так, вроде подходит. Ух ты, удар, хороший удар. Отличный удар. Обалденный. Обалденный удар прямо. Обалденный. Это нормально. Щипцы, сутиски, разжимай-ка. Фу. Ну вот опять отличнейший удар. Вот когда налим берет так, это очень хорошо. Я вот почувствовал вовремя, камеру включил. А уже раза 2 попало, что камера была включена во время разговора. Он брал. Ну вот тоже экземплярчик нормальный. Как бы так. Опа, перевернулся. Вот еще один идет. Конвейер. Как конвейер. Ух ты, какой шустрый. Опа. Один размер. Ух ты, совсем-то взял-то чуть-чуть. Это я его даже подсек. Он рядом подходил. За губку взял его. Этот сорваться мог, это 100%. Но тут уже повезло просто. Чисто случай. Тут как бы тоже нужен темп, когда тащишь его, постоянный. То есть ни чуть-чуть слабины никакой ему не давать. Ну смотря, если как зацепится-то, конечно. Если нормально он зацепился, там уже хоть ослабляй, хоть бросай на дно, чтобы он упал. Опять его потом тащи. Ну, берут ребята вообще просто отлично. Когда лед начинает вставать на Енисее, сначала в Куре, потом Енисей, шуговать
встает потихонечку. Вот эти мелкие притоки Енисея, там речушки разные мелкие, они буквально там глубина метр, а то и меньше, выше, когда оттуда начинает катиться малек, ну, мелкая щука, щурятки там. И вот весь налим там, просто весь, он уходит, его в куре почти что нет, есть, но ну, немного совсем. И вот этот весь крупный налим уходит туда. Он это чувствует его или как-то знает, ну это уже не нам знать. И вот. И до этого вот на удочках, на переметы как бы мало совсем было, мелкий. И вот мелочь, наверное, перестает катиться. И налим начинает оттуда отходить и уже заходит сюда в курью. И разбредается дальше по Енисею. Вот так вот. Природа. Вот взял маленький налимчик. Слабенько. Блин. Ой, брызгал. Так, ну-ка, дай-ка у нас. Тихо. Сам себя уродуешь. Ну вот. Ну-ка, давай-ка. Все, не хочешь? То у вас с лунки не выдернешь, что вот по полчаса булькаете. Так, ну просидел уже полчаса. После того, как я поймал маленького, отпустил. Ноль. Ни одной поклевки, ни одного подхода. Видимо, все. Пока. Ну, можно сидеть еще. Ждать. Он должен быть. Ну, я, наверное, поеду. Так, сейчас, как обещал, я, наверное, взвешиваю. Посмотрим, сколько. Так. Где у нас старень? $5 500, 5 600, 5 500. Это, по-моему, первый. Пять 4,5 сянем. Ну, почти 5 с копейками. 5 там 60 грамм. 5,60. Этого не буду. 3 500 где-то. Ну, короче, вот так, мужики, получилась такая рыбалочка. Интересная, быстрая. Можно сказать, один за одним вытащил отличные экземпляры, отличные налимы. Всем до встречи. Увидимся в следующем видео. До свидания.